Уважаемые коллеги, добрый день. Мы начинаем сегодня дистанционное совещание, традиционное наше совещание по планированию деятельности библиотечных систем на 2021 год. Дистанционный он у нас с вами из-за сложившейся ситуации, поэтому мы используем с вами платформу Zoom. Меня слышно? Если слышно, в чате можно поставить плюсик. И там же можно отражать все вопросы, которые будут у нас с вами возникать по ходу того или иного доклада. Совещание пройдет у нас в 3 подключения, в 3 сессии. Логин и пароли будут оставаться идентичны, и мы с вами при прекращении вещания просто перезаходим по данным ссылочкам. Ну и традиционно совещание нас с вами начнет директор Национальной библиотеки Удмуртской Республики Кенсина Татьяна Владимировна, которая и ознакомит с приоритетными направлениями деятельности в 2021 году. Доброе утро, уважаемые коллеги. Рада, не вижу я вас, видеть, слышать. Я надеюсь, что у всех все хорошо. Мы с ситуацией справляемся. И надо отметить, что все-таки библиотеки работают. Наверное, вчера новости вы слышали, что в столицах музеи остаются на дистанционную работу, библиотеки по-прежнему. Так что самое главное всем здоровья, сил и возможностей нам привлечения читателей в такое непростое время. Но если говорить о том, какие направления основные деятельности библиотек, они, безусловно, изложены в материалах документа государственной культурной политики. Слышно меня всем? И вот, знаете, очень на самом деле сложно говорить, потому что когда не видишь, кому говоришь, какая реакция идет, и не вижу ваших глаз, вашей, так скажем, ответной реакции. Вот, надеюсь, что многие подключались к совещанию, ежегодному совещанию руководителей центральных библиотек Российской Федерации. И вот что, конечно, в плане того, что основных направлений было вновь подчеркнуто, это, конечно, работа в соответствии с задачами, которые заложены в национальном проекте «Культура». И вот чем плохо удаленное совещание, когда входит из кабинета, все, закрывайте, чтобы никто не входил, что очень сложно сосредоточиться. Значит, что, какие направления? Это развитие национальной электронной библиотеки Российской Федерации и подключение как можно большего количества библиотек, открытие точек доступа к этому электронному ресурсу. Оцифровка книжных памятников, создание модельных библиотек, проведение всероссийского мониторинга и реализация ведомственной программы сохранности библиотечных фондов. И деятельность Центра непрерывного образования и повышения квалификации творческих и управленческих кадров в сфере культуры. Я позволю напомнить, что было сказано на совещании со стороны Министерства культуры Российской Федерации, конкретно директора Департамента науки и образования Минкультуры России Лидии Федякиной об инвестициях государственной библиотеки. За 2020 и 2021 годы из средств федерального бюджета на модернизацию библиотек было уже вложено более миллиарда рублей ежегодно. У нас за 6 лет реализации национального проекта «Культура»
на создание библиотек нового поколения будет выделено суммарно более 5 миллиардов рублей из федерального бюджета. Это вновь и вновь доказывает, что библиотеки являются одним из приоритетов культурной политики государства, подчеркнула директор департамента. И в продолжении выступления Лидия Федякина пояснила, что почему сейчас такое внимание со стороны государства поддержки библиотек. Все достаточно просто, потому что именно то пространство, которое представляет людям новые возможности именно для интеллектуального роста. Здесь можно получить знания, реализовать собственную идею, вступить в активный диалог. Это пространство свободы и самовыражения, в котором нет места запретам, опасностям. Именно перемены и новые возможности напрямую влияют на людей, улучшают их качество жизни и, конечно же, повышают уровень образования. И это касается не только взрослых, но и совсем юных читателей, ведь все-таки именно через несколько лет они будут принимать решения, которые в свою очередь повлияют на качество жизни всех, и на нашу в том числе, сказала директор департамента науки и образования Министерства культуры. Я почему еще раз напомнила, потому что у нас в библиотеке входили в департамент, который возглавлял Вадим Валерьевич Ваньков по информатизации. И сейчас библиотеки, в принципе, как относились ранее к департаменту науки и образования Министерства культуры России, так сейчас вновь они туда вернулись. Так, что же у нас в Удмуртской республике касаемо поддержки библиотек со стороны бюджета регионального? Значит, мы материалы выложим, затем на сайте таблицы, диаграммы какие. Значит, субсидии на получение денежного поощрения лучшим сельским учреждениям культуры, лучшим работникам сельских учреждений культуры, что очень, я бы сказала, это неплохая поддержка и для учреждений, и для сотрудников, стимул определенный. На 2021 год эти средства предусмотрены. Если говорить наше очень проблемное такое вот место, это комплектование книжных фондов, то в 2019 году предусмотрены были средства, в 2020 году их не было в бюджете, ну, позднее я скажу про 5 миллионов. И пока на 2021 год тоже эти средства не предусмотрены. Но я надеюсь, что ситуацию будем менять, что поддержка была на пополнение книжных фондов. Но сейчас, наверное, все знаете, что бюджет на 2021 год очень проблемный, с большим дефицитом. И следующая позиция бюджета подключения к сети интернет, если в 2019-2020 годы средства из регионального бюджета были предусмотрены на поддержку муниципальных библиотек, то на 2021 год тоже эта строка пустая. И до конца 2020 года осталось совсем немного. Вероятнее всего состоится конкурс заявок на 2021 год на получение субсидий из бюджета Удмуртской республики, на получение денежного поощрения лучшим сельским учреждениям культуры и лучшим работникам сельских учреждений культуры. И заключение соглашений на предоставление субсидий на поддержку отрасли культуры между Министерством культуры Удмуртской республики и муниципальными образованиями будет уже в следующем 2021 году. Республиканский конкурс на получение премии имени Зои Алексеевны Богомоловой в области продвижения книги и чтения в номинации «Библиотека и чтение». В 2020 году было подано 15 заявок. Из них 14 номинаций «Библиотека и чтение» и 1 заявка в номинации «Литературная критика». Вот второй год подряд уже у нас только 1 работа по этому конкурсу, и конкурс признан несостоявшимся по данной номинации. Вот так у нас с критикой.
И среди победителей, но плюс то, что внесли в положение, если по номинации критика конкурс не состоялся, то премия переносится в нашу номинацию поддержки библиотек. Победителями стали Игринская центральная районная библиотека имени Кедра Митрея, Игринской централизованной библиотечной системы с проектом «Русская дива» композитора Петра Ильича Чайковского и художника Васнецова. Публичная научная библиотека имени Короленко ЦБС города Глазова с проектом «Глазовский арт-фестиваль фантастики». Вот в этом тоже, и, знаете, были очень сильные проекты, мы отсматривали очень внимательно, с Людмилой Александровной Жикиной, директор Республиканской библиотеки для детей и юношества. Конечно, где-то субъективность, она присутствует, но практически единодушно вот самые высокие баллы получили эти библиотеки. Но все-таки решение выносит у нас еще, я не буду называть, были претенденты, принимает, конечно, министр культуры Удмуртской республики окончательное решение. Но при подаче вот уже составом жюри оценок. Так, в рамках реализации плана мероприятий по подготовке и проведению празднования столетия государственности Удмуртии для пополнения фондов муниципальных библиотек Удмуртии на литературой национального краеведческого характера выделена субсидия размером 5 миллионов рублей при условии софинансирования. Но сейчас все, конечно, в соответствии с современными требованиями так идет. И, на мой взгляд, это совершенно правильно. И когда мы разговаривали в Министерстве культуры России по поводу реализации национального проекта в части создания модельных библиотек, то однозначно было сказано, что на местах должное внимание местная власть уделяет развитию библиотек. И поэтому, если не будет софинансирования, как из регионального, как из муниципального бюджета, то, естественно, и не будет поддержки со стороны федерального бюджета. Так вот, вот это 5 миллионов рублей, хочу напомнить, что просто так деньги, конечно, они не появляются, средства. Причем средства, давно таких средств не выделялось на муниципальной библиотеке. Инициатором поддержки библиотек выступило Министерство национальной политики Удмуртской республики. Летом состоялась коллегия по вопросам состояния национального книгоиздания и рассматривались также состояние фондов библиотек. И надо сказать, что анализ состояния наших с вами фондов показал, что положение-то катастрофическое. Литература уже не и морально, и физически устарела, и самое большее списание идет именно литературы на языках народов, проживающих на территории Удмуртии, или раньше как народов СССР. Так? И вот появилось решение о том, чтобы поддержать библиотеки к такой знаковой дате, значимой дате в истории нашего региона, пополнение фондов библиотеки. Что значит в итоге, что вот благодаря этой финансовой поддержке библиотеки муниципальные смогли приобрести более 17 тысяч экземпляров документов. Это новая красочная литература об истории, культуре, этнографии удмуртского народа и народов, проживающих на территории Удмуртии. Среди изданий двуязычные словари и разговорники, книги по истории народов, об особенностях национальной кухни и народных промыслах, труды по истории Великой Отечественной войны, художественная литература и фольклор. И обновлен ассортимент произведений как классиков национальных литератур, так и современных авторов. И некоторыми библиотеками приобретена антология «Современная литература народов России». Это уникальное издание, состоящее из 3 томов: поэзия, проза, детская литература.
И очень дорогостоящее издание. Мы себе в Национальную библиотеку только один экземпляр приобрели. Я даже не интересовалась, сколько сейчас оно стоит. Поэтому, к сожалению, я сейчас очень редко бываю в библиотеках муниципальных образований, а не так давно с руководством ЦБС города Ижевска и с Владимиром Михайловичем Соловьевым, министром культуры, мы посетили несколько библиотек муниципальных города Ижевска. И знаете, как раз вот пришли эти новинки в библиотеке. И очень приятно было, что библиотекари вообще огромные слова благодарности министру, руководству республики вот за эти книги высказали. И то, что они вот только, говорит, на полке выставляют, что люди их берут. Людям это интересно. Поэтому, уважаемые коллеги, почему я на этом еще раз заострила внимание, что вроде как событие это было хорошее, но тут были у нас, возникали недоразумения, что, оказывается, были сигналы, что нам такая литература не нужна. Но я бы, знаете, все-таки еще раз обратила внимание, что всегда нужно очень внимательно читать документы. К распоряжению правительства Удмуртской республики были приложены методические рекомендации, какая литература возможна к приобретению, рекомендована к приобретению. И похоже, что просто мы забываем, что среди народов, проживающих на территории Удмуртской республики, есть еще русский народ. И что эта литература не только на языке титульной нации удмуртском или там татарском языке, но это еще литература и на русском языке может быть. Вот, ну, на самом деле, вот такие у нас казусы с вами случаются. Ну и по этой литературе, конечно, очень не стыдно, что те книги, может быть, дорогостоящие не поступили в отдаленные, может быть, сельские филиалы, но с помощью вот этих средств они поступили. И очень многие изданы издательством Удмуртии, и это совершенно не стыдно. У нас издательство Удмуртия получило очень много премий на международных книжных ярмарках. И вот книга «Мифы, легенды, сказки удмуртского народа», она стала книгой года, итоги которого первого конкурса, который мы проводили, были подведены в октябре этого года. Поэтому даже можете отмечать в своих просветительских мероприятиях, что это книга года 2020 по решению жюри большинством голосов. Она на самом деле она была вне конкурса. Но я возвращаюсь снова к национальному проекту. И как у нас, значит, с вами, что касается Национальной электронной библиотеки. Повторюсь, что диаграммы будут выложены после совещания. Если говорить по количеству точек доступа. В 2019 году у нас их было 122, то есть 122 библиотеки были подключены к Национальной электронной библиотеке России. А за 9 месяцев 2020 года их стало 183. То есть прогресс есть. Тут мы можем сказать, что мы двигаемся вперед. Но что беспокоит меня и коллег? Количество выгрузок. То есть как воспользовались ресурсом электронной библиотеки, если в 2019 году 16 536 было, то за 9 месяцев 2020 года всего 1138. То есть что, о чем это говорит? О том, что мы, уважаемые коллеги, недостаточно работаем с этим ресурсом, поэтому нужно уделить этому особое внимание. Хотя Вадим Валерьевич Дуда в своем выступлении о развитии Национальной электронной библиотеки, вообще все цифры, все показатели, они вообще вверх пошли. К тому же еще то, что у нас мы на самоизоляции сколько находились, поэтому, естественно, электронные ресурсы так более стали востребованными. Участие, значит, получение субсидий муниципальных библиотек на создание модельных библиотек.
Так, если у нас первая библиотека стала имени Наговицына, филиал ЦБС города Ижевска, следующий год, это 19-й год у нас, на 20-й год мы не прошли, но когда дополнительно стали распределять 3 библиотеки, у нас, значит, получили поддержку из федерального бюджета. Это межпоселенческая центральная библиотека Сарапульского района, работы там полным ходом идут. Центральная городская библиотека имени Крупской города Сарапула и Центральная детская библиотека ЦБС города Глазово. На 2021 год. Так, если говорить по Российской Федерации в целом, в 2020 году поддержку получили, в 2019 году получили 44 субъекта, в 2020 66 субъектов Российской Федерации, в 2021 году планируется 67 субъектов Российской Федерации. Сумма такая же, как в 2020 году, 1 110 000 000 рублей в целом по Российской Федерации на создание модельных библиотек. И у нас вновь 3 библиотеки. Библиотека филиал имени Крупской ЦБС города Ижевска, Кельмейская сельская библиотека Сюмсинского района, первая такая вот сельская библиотека у нас прошла, и Центральная детская библиотека имени Пермяка ЦБС города Воткинска. Конечно, я хочу сказать, что это благодаря, так скажем, активной деятельности Владимира Михайловича Соловьева, его настойчивости, о том, что мы вот за 2 года, дай бог все получится, создадим и откроем для наших жителей 6 библиотек нового поколения, современных библиотек. В городе Сарапуле очень большой объем работы проводится. Поэтому, конечно, мы тоже со своей стороны усилия приложили в том плане, чтобы вам было легче работать. Это были подготовлены письма главам муниципальных образований за подписью министра культуры, что нужно сделать, какие средства нужно в бюджете предусмотреть для того, чтобы мы могли получить федеральную поддержку на создание библиотек. Конечно, это мы будем в дальнейшем практиковать. Это показало, что имеет очень хороший эффект. Не было письма и не было дел. Как только от министра пришло указание, но все-таки министерство, министр член правительства Удмуртской республики, и дела у нас продвинулись намного успешнее. Ну и, конечно, результат. Да, очень тяжело работать в этом году, так как и средства поздно поступили, чтобы их освоить, но я надеюсь, что мы же люди очень исполнительные, настойчивые, мы и библиотеки в этом году откроются обновленные. Но я могу сказать, мы, хотя и не национальная библиотека, не входим именно в категорию модельных библиотек, и реконструкция здания национальной библиотеки поддерживается федеральным бюджетом по другой программе. Работы у нас тоже идут. Наверное, кто был в Ижевске, проезжал, уже фасад виден, уже свет в конце тоннеля виден. И мы очень надеемся, что все в срок, в марте будущего года здание Национальной библиотеки будет сдано уже строителями в эксплуатацию. Что касается посещения, вот у нас на сегодняшний день одна библиотека нового поколения, Наговицына. И посещение показывает, если сравнивать 18, 19, 20 год, что они неуклонно, я бы не сказала, что большая динамика, но тем не менее они растут. Количество посещений, значит, библиотека интересна местному сообществу. И несмотря даже 2020 год на ограничения, все-таки вот чуть-чуть пониже посещения, но тем не менее они стабильны. Ну и если говорить о том, как добились ли того, что региональная и местная власть стали уделять внимание именно в качестве финансовой поддержки,
что, да, Министерство культуры этой цели достигнуто касаемо модельных библиотек. Цифры показывают, что финансовая поддержка из региона, из муниципалитетов тоже растет. И пополнение фонда на примере библиотеки Наговицына тоже рост идет. Очень большой скачок в 2019 году. За 2020 год еще итоги не подведены. Да, все, как раз я тут завершаю. Ну и, конечно, фонда муниципальных библиотек, те, которые в этом году реализуют, тоже у нас количество новых поступлений выросло. Вот у меня закончилось мое время. И, пожалуйста, если есть вопросы, вы можете задавать. И потом, или потом выборку мы сделаем, я отвечу. Сейчас я передаю снова слово нашему модератору Надежде Владимировне Алексеевой. Так, коллеги, у нас с вами осталось в этой сессии всего 10 минут, и я предлагаю эту сессию завершить и начать новую, да, чтобы у нас не прерывать следующего выступающего. Хорошо, давайте будем динамично подключаться и не растягивать наше подключение на весь доклад выступающего.